ты уже натворил. Как же вы работаете в себе ценности, вот я писал в этой книге, чтобы вести себя правильно, когда надо, не поймут, а потом жалеть. Надо, когда вы слышите какое-то слово, как сейчас, да, или учение, или читаете книги, нужно найти время, чтобы уединиться. Поэтому нету ничего более ценного, чем уединение. Одно из самых, чем одиночество или уединение. Одно из самых сильных, что Бог может с вами делать, что подарок, который можете сами себе преподнести, это уединенное место. Остаться от всех. И найти проповедь, или слово, или учение, или книги, которые, где вы знаете, что есть качества, которые вам надо сформировать в себе, вам надо взять его заново, послушать, сделать выводы, где какие, это вы ставьте задачу себе свой, то есть это действие, активное сознание называется. То есть вы ставьте, это значит вы через ваше активное сознание, ставьте задачу, где я шумеянся, я раздражаюсь. Ага, это была проповедь об этом, не раздражайтесь. Как это не сделать? Я слушал заново. Потом вы берете и говорите, хорошо, любовь не раздражается, написано. И вы говорите, Господь, я не хочу раздражаться, помоги мне меняться. Я ломаю свою эту старую природу, и я прошу тебя, Господь, избавь меня от этого. Вы помолились, но это еще не значит, что что-то уже изменилось. Ничего еще не изменилось. А некоторые, они даже это не делают, не приходят, чтобы уединиться, чтобы поработать. Они просто послушали в церкви. Раз я был на этом служении, значит, я уже изменился. Ничего подобного. Это вообще еще более примитивно, так думать. Поэтому после того, как вы помолились, Господи, измени меня, я не хочу раздражаться, надо остаться, стоп, и сказать, так, вы начнете повторять это местописание, говорит, любовь не раздражается, любовь, что такое любовь? Это Бог, Бог есть любовь, Он не раздражается, Он во мне, любовь Божья во мне, дает мне силу не раздражаться. А как же это сделать? Вы начинаете, вы должны перекручивать в своей голове, а если сейчас кто-то придет и ударит меня, или оскорбит меня, как я должен себя вести? Вы отстранитесь в сторону, увидите старые реакции ваши. Кто-то скажет мне, скажет мне какое-то слово оскорбительное, как я себя веду, вы же знаете, привычные ваши модели поведения. Да, я отвечу, или я обижусь. Это то, как я сейчас реагирую. Потом вы берете и скажете, но в Библии написано, любовь не раздражается. Теперь вы как бы со стороны видите себя, напротив, где-то, как кто-то вас обижает, и вы упражняете, на умственном начале, что нет, я не буду вот так реагировать, как было. Сейчас меня ударили, и я говорю, Господь, дай мне силу, Господь. Я не буду реагировать. А что я скажу вместо того? Извините, может быть, вы не заметили, я благословляю вас. Извините, пожалуйста, может быть, я что-то неправильно. То есть вы находите решение. Первый аргумент. Любовь не раздражается. Второй аргумент. Любите врагов. Третий аргумент. Вы находите аргументы, которые основаны на истине или на ценности. И вы отвечаете. Вместо реакции вы даете ответ. Любите врагов. Вместо реакции, раздражения, вы даете ответ. Любовь не раздражается, значит, не раздражается. Вы удерживаете, вы контролируете это все. Вы должны это все проигрывать у себя в голове. А потом, стоп, когда вы проиграли эту сцену, вы должны остановиться и сказать, а если сейчас, давайте, ладно, сейчас что-то получилось, что-то меня, успокоился ли я, смогу ли я так сделать? Вы тест, это как тестировка, тестирование. Хорошо, давайте еще другой случай. А если еще раз подойдут мне так, как я сейчас среагирую? И вы увидите, что вы с одного раза не меняетесь. Оно хочется реагировать как к старому. Поэтому нужно вот так, упражнить вот так, пока, это может быть неделю, 2 недели, месяц, 2 месяца, чтобы не раздражаться, мне нужно было 2 месяца. Не потому что не раздражаться не обозначает, что искушение или позыв на раздражение не будет. Оно идет, но тебе будет опережать то, что ты выработал.
И когда ты еще не успел, ты уже вспомнил, любовь не разряжается, ты уже держал себя в руку. То есть мне нужно было 2 месяца, вот таких 3 раза в день, самим собой репетиции такие. И чтобы удержать себя. Если вы не сформировали нужную реакцию, вы не поставили нужные ценности впереди у себя умственно на уровне подсознания, вы не перепрограммировали. Это будет моя проповедь на этой неделе об этом. Вы не перепрограммировали новые реакции. Вы будете знать в голове, как надо, но у вас не будет выходить, потому что правильная реакция, это только в голове, оно не в вашем подсознании. А что будет? Вы будете реагировать как по-старому. Почему? Потому что подсознание это как сейф, это как копилку, где сверху лежат те вещи, которые ты больше всего достаешь, да? Чаще всего достаешь. Поэтому ты часто доставал эмоции и так далее. Оно поэтому и лезет вперед. Чтобы другие, которые, они есть правильные реакции, оно есть, но оно внизу. Поэтому надо проиграть искусственно. Его в голове, чтобы оно досталось оттуда, и чтобы уже были на готовность, на готове. Что если уже раздражался, уже на готове есть разные варианты. Раз вариант, второй вариант, третий вариант. Не только я знаю, вы работаете в голове, а вы работаете в действии, чтобы оно 20, 100 раз, 200 раз, чтобы оно было уже наверху, чтобы она отодвинула то старое твою реакцию вниз. Уловили меня сейчас? И таким же образом вы можете взять, допустим, слово «Я все могу, укрепляющее меня Иисуса Христа». И вы работать его, и достать, вы в голове знали, но это подсознание далеко. Вы работать его, чтобы оно было на поверхности. И вы будете как танк, вас нельзя будет остановить. Вы будете знать, что я все могу, оно у вас с утра до вечера толкает вас, все могу. И вы идете и начинаете делать то, что надо. Это то, что я сделал, когда я устал, сюда приехал. Я говорю, не, Господь, укрепи меня, ты моя сила и крепость. У меня сейчас голова раскаливается сейчас, но я все могу. То есть это у меня уже до автоматизма. А потом, когда оно уже наверху, оно уже до автоматизма у вас будет. Или, допустим, Библия говорит, не приключится к мне никакое зло. Если вы боитесь, найди место Писания, 1, 2, 3, не приключится. Не приключится. И вы представляете себе, а если это идет, а если пистолет меня выстрелит, а если это самое, потому что ангелами твоими я окружу. Вы видите, вы должны видеть ангелы, как они, сверхъестественные ситуации. И вы уже в этом утверждены, и вы уже ходите, не приключится, как страх уходит на 10-й план. То есть, любое слово Божье вы должны превратить в тело. Это плоть. Это то, что называется, и слово стало плотью. Вот процесс, как сделать слово, чтобы оно стало плотью. Второй процесс, как можно это сделать, это, допустим, после того, как вы услышали слово, обсуждать или говорить на эту тему, или размышлять над этой темой с кем-то легче, или сами, хотя бы в протяжении 3 часов. Тогда она его наперед выводит. Тогда она свежо у вас всегда. Тогда она проще, вы запоминаете, вы начнете поступать подальше. Но когда вы выходите из зала, не то, что в 3 часов, даже 3 минуты, уже кто-то звонит, алло, привет, куда пойдем, мороженое, это Макдональдс, это самое столовое. Вы убили это слово, оно вошло в подсознание и все. Потом вы слышите, когда-то где-то я слышал, потому что уже далеко туда. Поэтому животные начала, животные инстинкты только и остались. Потому что мы не поработали. Самый лучший подарок, самое лучшее упражнение в жизни человека – это создать себя изнутри благодаря ценностям. Это ценностями реконструировать свое новое «я», которое соответствует Богу, образу и подобию Бога. Это самая главная задача жизненная наша. Каждый день, потому мы читаем Библию.
Читать мы должны Библию не просто, чтобы галочку ставить, что я сегодня читал тоже. Читать Библию надо с этой целью, которую я только что демонстрировал. Целью находить новые качества, чего у меня еще не развито или слабо развито, чтобы его вытаскать и сделать его своим. Вот зачем мы читаем Библию. Не по 6 глав в день, чтобы просто побольше и хвастаться, потом ходить. Нет, даже один стих, который ты сделаешь своим, лучше, чем всю Библию, который